Она состояла из горького кофе отчасти, без сливок и сахара, только насыщенный вкус. В колоде из карт для нее не придумали масти, и все свои минусы выдать умела за плюс. На вид, как затертый осколок зеленой бутылки, совсем не прозрачный, но любящий солнечный свет. Звучала грозой, от которой трясутся поджилки, и ливнем, смывающим грязи следы на земле. Она не похожа была на чарующий запах цветов или цитрусов. Пахла, как поздняя ночь, прохладная, летняя. Кто-то ее нацарапал корявыми буквами в старый потертый блокнот.